Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Hello and welcome to my channel. Урок номер 231. Lesson number 231 out of 365. Давайте начнем. Let's begin. Номер один. Повторение. Как обычно. Номер один. Повторение. Ой. Sorry. Повторение. Here we are going to review vocabulary or grammar. Итак, пишем. Okay, today we are going to review verbs in pairs, imperfective, perfective. Первая пара у нас просить, просить, to ask for something, просить, to ask for a favor or for something. This is imperfective. Perfective is попросить. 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 Просить, попросить. To ask for something. Просить, попросить. Хорошо. Следующая пара. So it's imperfective, perfective. Process, result. Something that is done regularly. One-time action. Can be used in present. No present for perfective. Следующая пара у нас слышать. To hear. Слышать. This is imperfective. Perfective is услышать. Услышать. Слышать, услышать. To hear. Слышать, услышать. Следующая пара is рассказывать. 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 Да, to tell about something, to narrate. Рассказывать. Imperfective, perfective. Рассказать. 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 Рассказывать. Рассказать. Хорошо. И последняя пара. Мечтать. To dream about something. Мечтать. And perfective is помечтать. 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 Мечтать, помечтать. Мечтать, помечтать. Отлично, идем дальше. Номер два. Новые слова. Новые слова. Новые слова. And today's words are ладно. Ладно. Ладно means all right or okay. Ладно. All right or okay. Разговор. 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 Разговор is a talk. Разговор. Talk. Разговор. Talk. Грубость. Грубость. Грубость is rudeness. Грубость. Rudeness. Грубость. Предательство. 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 Предательство is a betrayal. Предательство. Betrayal. И последнее слово у нас снимок. Снимок. Singular, plural is снимки. Снимки. Сними, снимок, снимки. Снимок, снимки means shots or pictures. Да, photos, shots, pictures. Снимок, снимки. Хорошо, singular, plural. Номер три, родственные слова. Родственные, родственные слова. Words from the same family. Родственные слова. Words from the same family. Родственные слова. Первое слово, давайте начнем со слова предательство. Let's start with the word betrayal. Предательство. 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 And let's learn some words that are from the same family as предательство. Предательство.
Итак, следующее слово у нас after предательство we have давать to give. Ой, I wanted to write it cursive. Давать. Of course, means to give, да? Давать, to give, давать. Следующее слово у нас предатель. So, предательство is a betrayal. Предатель is a person who betrayed, is a rat, betrayer, да? Предатель, rat or betrayer. Предать is to betray. This is a verb to betray. Предать. Преданность. The last word is преданность. Преданность is devotion. Преданность when this is a noun and it means that state of being devoted, devotion, да, преданность. Хорошо, идем дальше. Номер 4, прилагательные. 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 Adjectives. And today we are going to talk about the adjective откровенный. Давайте напишем. Откровенный is frank, open, outright. Откровенный, frank, open or outright. Например, откровенный разговор. Разговор. And frank talk, an open talk. When you talk with a person, when you don't lie. Да? Откровенный разговор. Frank talk. Откровенный разговор. Feminine is откровенная. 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 We can use the word грубость because it's feminine. Грубость. Откровенная грубость means frank or open rudeness, you know, when a person is very rude and it's obvious that he's rude. Откровенная грубость. We call it откровенная грубость, frank rudeness. Хорошо. Neuter is откровенное. Откровенное. Давайте напишем откровенное. Откровенное. For example, предательство. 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 Откровенное предательство. Frank betrayal. Betrayal that is not hidden. It's like it's open. Maybe this person who betrayed is not ashamed of this betrayal. And it's like here we are. Откровенное предательство. Frank betrayal or open outright betrayal. If you can say something like that in English. Now plural is откровенные. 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 Here the meaning will be a little bit different. We'll use the word in plural снимки. Снимки. Откровенные снимки. What do you think it is? Откровенные снимки. Frank shots or photos. It means that in these photos, a person is naked. Or maybe topless or something like that. This is what откровенные снимки means. That the person on these shots is naked. Or there are naked people on that, on those shots. Откровенные снимки. Идем дальше. Номер 5. Грамматика. Грамматика.
Грамматика is grammar. Грамматика. Грамматика. And today we are going to talk about the pair of verbs продолжаться, продолжиться. Давайте напишем. Продолжаться, продолжаться, продолжаться. This is imperfective. Продолжаться. And perfective is продолжиться. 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 Продолжаться, продолжиться. Продолжаться, продолжиться. This ся shows us that the question is what, not who continues. What continues? What continues? Not who. It's not about the person that can do this action. No, it's about the thing. Продолжаться, продолжиться. Например, let's put them in context. First imperfective is между тем продолжается подготовка к конкурсу. Между тем продолжается. I'm not sure if you can see this word, so I will better write it here. Продолжается. Между тем продолжается. Пишем. Продолжается. Между тем means meanwhile. Продолжается. It continues. Продолжается. Между тем продолжается подготовка. Подготовка к конкурсу. Конкурсу. So, между тем продолжается подготовка к конкурсу. Meanwhile, the preparation for the contest continues. Да? Continues what? The preparation, подготовка. So, of course, the question is what? It's not who. Подготовка продолжается. This is why we have ся here. Because what continues? Подготовка, the preparation. Хорошо. This is imperfective because it's a process. It's still continuous. Now let's see perfective. Их рост продолжится и в следующем году. Их рост продолжится. Perfective. Продолжится. Продолжится. Их рост продолжится и в следующем году. И в следующем. И в следующем году. Их рост продолжится и в следующем году. Their growth will continue next year too. I'm talking about one-time action in the future. So what will continue? Their growth. What growth? So this is why the verb here ends in ся. Продолжится. And this is perfective. One-time action in the future. Хорошо. Идем дальше. Номер 6. Вопросы и ответы. Вопросы и ответы. Questions and answers. Вопросы и ответы. Итак, вопрос. О чем вы разговаривали? О чем вы разговаривали? Давайте напишем. О чем вы разговаривали? Разговаривали. Разговаривали. О чем вы разговаривали? О чем вы разговаривали? What were you talking about? О чем вы разговаривали? What were you talking about? О чем вы разговаривали? Давайте ответим. Я скажу тебе потом. Я скажу тебе потом.
Я скажу тебе потом. I will tell you later. Я скажу тебе потом. Хорошо. Следующий вопрос. The next question is. Когда начнутся уроки? Когда начнутся уроки? Когда начнутся уроки? Когда начнутся уроки? When will уроки, the lessons start? Когда начнутся? I'm asking about one-time action in the future. When will the lessons start? Когда начнутся уроки? Давайте ответим на следующей неделе. На следующей. На следующей неделе. Неделе. На следующей неделе. Next week. Когда начнутся уроки? На следующей неделе. Next week. Номер 7 у нас фразы. Фразы. Phrases. Фразы. And today's phrases are: потом расскажешь. Потом расскажешь. Потом расскажешь. You will tell me later. You will tell me another time. Потом расскажешь. Another phrase is я подумаю об этом. Я подумаю об этом. Я подумаю об этом. I will talk about that. Я подумаю об этом. I will talk about that. Я подумаю, or I will talk, not I will talk, I will think about this. Я подумаю об этом, I will think about it. Я подумаю об этом. И последняя фраза, у меня скоро будет экзамен. У меня скоро будет экзамен. Экзамен. У меня скоро будет экзамен. I will have an exam soon. У меня скоро будет экзамен. Номер 8. Диалог. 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 A dialogue. Итак, о ком вы говорили? Let's ask. О ком вы говорили? Говорили. О ком вы говорили? Who were you talking about? О ком вы говорили? Who were you talking about? Ни о ком. Ни о ком. About no one. Ни о ком. About no one. Вы смотрели на меня и смеялись. Вы смотрели... Смотрели на меня и смеялись. Что это значит? What does it mean? Вы смотрели на меня и смеялись. Вы смотрели на меня и смеялись. Смеялись. Вы смотрели на меня и смеялись. You were looking at me and you were laughing. Вы смотрели на меня, и вы смеялись. Imperfective, imperfective. You were looking process, да? And you were laughing. Вы смотрели на меня и смеялись. Хорошо. Вася рассказывал мне анекдот. Вася рассказывал мне анекдот. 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 Вася рассказывал мне анекдот. Вася was telling me an anecdote, a joke. Вася рассказывал мне анекдот. Хорошо. И номер 9 у нас короткая история. Короткая история. A short story. Короткая история. Итак,
Первое предложение. Я никогда не рассказываю о своих планах друзьям и знакомым. Я никогда, никогда не рассказываю, рассказываю о своих планах друзьям и знакомым. Друзьям и знакомым. Я никогда не рассказываю о своих планах друзьям и знакомым. Я никогда не рассказываю о своих планах друзьям и знакомым. I never tell about my plans to my friends and to my acquaintances, да, знакомым. I never do that. I never talk about my plans with them. Хорошо, дальше. Раньше, когда я рассказывала о своих планах и целях, у меня пропадала мотивация, поэтому я так больше не делаю. Раньше, когда я рассказывал, if you're a man, if you're a woman, рассказывала. Раньше, когда я рассказывала о своих планах и целях, о своих планах и целях, раньше, когда я рассказывала о своих планах и целях, у меня, try to translate this long sentence by yourself. Одну секундочку. У меня пропадала мотивация. У меня пропадала мотивация. Поэтому я так больше не делаю. So, раньше, когда я рассказывал о своих планах и целях, back in time or earlier, in the past, when I talked about my plans and my goals, у меня пропадала мотивация, my motivation disappeared, да? I was losing my motivation. Поэтому я так больше не делаю. This is why I don't do it anymore. Поэтому я так больше не делаю. Итак, let's read it one more time and we are done. Я никогда не рассказываю, imperfective, I never, although I never do that, it's still regularly. I regularly never do that. Я никогда не рассказываю о своих планах друзьям и знакомым. I never talk about my plans with my friends and acquaintances. Раньше, когда я рассказывал о своих планах, back in time, when I talked about my plans, process in the past, рассказывал о своих планах и целях, у меня пропадала, I was losing imperfective as well, because it happened for a few times, so it can be perfective, it's imperfective, пропадала мотивация, my motivation disappeared, literally. Поэтому я так больше не делаю. This is why I don't do that anymore. And делаю here is in imperfective as well, because this action is not done, not finished. It's not one-time action. I don't do that anymore.
This is imperfect. That's all for this lesson. Спасибо большое за внимание. Увидимся с вами завтра. Целую вас. Чмоки-чмоки.